Мы отметили три системные проблемы. Это проблемы с бюллетенями, это проблемы с проведением экзит-полов. Он, к сожалению, проводился не на достаточно высоком профессиональном уровне. И третья проблема ⁇ это тотальное присутствие агитации в день тишины от основных субъектов избирательного процесса. Кандидаты стали действовать изощреннее. Появились точечно такие технологические нарушения, которых раньше мы не наблюдали. Бигборды, которые сегодня и вчера размещены, это чистой воды технологии. Все ведущие игроки заранее подготовились, они специально изготовили отредактировали свои традиционные материалы, убрали там какие-то элементы из них. Но все прекрасно понимают, о чем я говорю. То есть партии сознательно пошли на нарушение запрета на агитацию в субботу и в воскресенье в день выборов. Две проблемы, которые мы предвидим сейчас на подсчет голосов, они тоже могут быть системными и в отличие от первых трех они могут иметь существенные последствия. Как вы знаете, городская избирательная комиссия Днепропетровская не предоставила участковым избирательным комиссиям полный комплект бланков протоколов по всем четырем видам выборов. То есть на данный момент вместо 50 комплектов по каждому виду выборов у них находится минимальное число. Это всего лишь на 4 больше, чем членов комиссии. То есть вот большая комиссия, где 18 людей, получила 22 экземпляра вместо 50. Остальные 28 находятся в городской избирательной комиссии бесконтрольно. Поэтому я не знаю, для чего им нужно такое, такое количество фирменных бланков, но ожидать можно всего чего угодно. И проблема номер два, пока мы ее можем только предсказывать, но уже есть определенные намеки, это массовое изготовление уточненных протоколов избирательных комиссий. Уточненные протоколы, э, для тех, кто не, не, не в курсе, э, уточнение производится без повторного пересчета. То есть привозится протокол комиссии э, участковой в территориальную, территориальную что-то не устраивает, и она обязует переписать. Просто переписать протокол. Для этого участковая комиссия возвращается к себе и на заседании просто переписывает без повторного подсчета. Что это может под собой иметь, вы тоже представляете.